А сьогодні у нас в гостях представник студентського наукового товариства Аркадій. Водян, Аркадій. Розкажи трошки більше про себе, про ті громадські свої посади, про те на якому ти курсі. Добрий вечір. Я Водянік Аркадій, студент 5 курсу, 3 медицинського факультету. Я голова студрати медицинського факультету номер 3 а також член ради СТО. Стараюсь заниматься как гражданской работой, и гражданской активностью, так и э, научной работой. Аркадий, чему ты веришь поступать в самом Ну, я очень хорошо это помню. А, тот процесс, как я думал и решил поступать в Ильму. Я в детстве, там, когда я учился в 6, 7, 8 классе, очень часто болел вирусными инфекциями. Ну, то есть постоянно пропускал школу, мне это очень не нравится. Я очень хорошо это помню, я лежу дома, болею и думаю, я буду врачом и, буду, и не буду болеть. И в конечном итоге я поступил в Богомольца, поступил на бюджет, был этому очень рад. И я с первого курса ни разу не болел вирусными заболеваниями, то есть ни гриппом, не пропустил ни одного дня в университет к учению болезни. Вот. И очень рад тому, что я выбрал именно эту специальность и стараюсь максимально Хорошо ее изучать. Смотрите добросовестно. Аркадий, а чему самый тренд? А, ну, достаточно много можно говорить на эту тему. А, мне нравится работать с детьми. И а, мне кажется, что это очень интересно, очень динамично. А, ты видишь результат своей работы. Uh, и uh, приятно работать с родителями этих детьми, поскольку они очень исполнительны, ты им говоришь, что это делать, они это делают, это да, не так, как работать с более людьми старшими, uh, и мне кажется так, да, вот это главное. Аркадий, я чула, что в конце травня вы наверное, будете грантовая конференция для студентов НМО. Ну, какая идея с принятием этой конференции и в целом, каковы для студентов, которые будут брать участи в конференции и которые выиграют грант, например? И что для того, чтобы принять участие в этой конференции? А в этом году в Национальном медицинском университете будет первый раз проводиться грантовая конференция для студентов. Ранее такого никогда не было, поэтому в двух словах расскажу, какая идея проведения. Грантовая конференция такая форма поддержки студентов, талантливых студентов Национального медицинского университета, которые имеют проекты каких-то научных работ или уже занимаются научной работой. И им, они имеют возможность получить грант для дальнейшей научной работы. Вообще идея возникновения этой грантовой конференции возникла еще у меня на втором курсе. И она возникла не только у меня, она была в головах очень многих членов студенческого общества. Когда студент а, начинает заниматься научной деятельностью, ну, не, не обязательно в ЭДМУ, в Украине, а, он попадает не в поле возможностей, а в поле таких ограничений, препятствий. И большинство из этих препятствий – это финансовые препятствия. А, Нет нужного оборудования нету нужных реактивов, нету возможности проводить тот эксперимент, который он хочет. А, как известно, самые гениальные открытия не делаются до 30 лет. Процент открытий, которые делаются старше 30, очень незначительный. И потому а, студенты не имеют возможности реализовать те хорошие или гениальные идеи, которые приходят им в голову. А потому а, было предложено администрации университета, а, Катерине Николаевне провести такую грантовую конференцию, и дать возможность студентам реализовать свои научные проекты. И хочу отметить, что администрация университета сразу поддержала эту идею. И очень надеюсь, что 20 мая этого года она состоится. Вот. Про условия участия в ней. В ней могут принимать участие студенты 3-6 курса Национального медицинского университета. Желательно, чтобы их средний балл успешности был больше четырех, и они владели темой той работы, теор-частью, которой они занимаются. Они должны э, собрать небольшой пакет документов. Это аннотация той работы, которой они занимаются или хотят заниматься, которая будет включать актуальность этой работы, цель работы, э, предполагаемые выводы и их важность. Потом э, те затраты, которые им нужны для исполнения работы. А грант, э, до 20 тысяч гривен. То есть они могут указать любую сумму до 20 тысяч. Это может быть тысяч или пять тысяч, в зависимости от их исследования. А третье это рекомендация научного руководителя, которая должна в себе включать краткую характеристику этой работы и те возможности кафедры, на которые мы делаем эту работу. Все это должно студент должен допадать в научное отдел до 30 апреля, то есть у студентов еще приблизительно 40 дней, чтобы это сделать. Жюри рассмотрит все эти заявки, и лучшие проекты будут, студенты, представители этих лучших проектов, будут докладываться на грантовой конференции на открытые части 20 мая, повторюсь. Почему мы сделали вот эту открытую часть? Ну, чтобы уменьшить возможную какую-то коррупционную составляющую, чтобы никто на это потом не пинал и не говорил, что это данные только тем, которые там были в этом где-то там. Понимаете, начали. Да, она открытая, любой студент может прийти, посмотреть э, на доклады, услышать эти идеи и тоже оценить их э, по достоинству. Вот. Единственное, что обязывается сделать студент в, э, после того, как он получает грант, это закончить свои исследования на протяжении календарного года э, и опубликовать их или в нашем журнале медицинском, во ну, надежном медицинском журнале, которое в 4 раза в год издается, или, конечно, желательно в каком-то зарубежном желании, может, в тезисе на английском языке, выступить на нашей конференции и желательно на международной конференции. Главной задачей является представить НГУ на международных форумах и сделать наши, ну и на всеукраинских также, и сделать наших студентов конкурентоспособными, дать им эту возможность. Ну, так вот вкратце, если у вас есть вопросы, конечно, то... Аркадий, больше расскажи про те кто будет ходить в склад жюри, mm -hmm. который будет выбирать эти. Этот... Да. Поскольку мы не делали никакого ограничения, что на эту работу могут там подаваться только работы хирургического профиля или только фундаментальной медицины, то жюри будет представлено максимально широко. Там будут представители как фундаментальной медицины, так и хирургических, педиатрических, терапевтических и гигиенических дисциплин. Но ну, скорее всего, чтобы это жюри не делать таким резиновым, по одному представителю в каждой этой секции. Персонали а, ну, пока еще не могу их назвать, но они будут выбираться а, коллективом, ну, научным отделом и, конечно же, студентами научного общества. А что до финансирования? Вот максимальный грант – 20 тысяч гривен. А количество грантов, из-за таких денег? это не так багато, але все но все-таки вижу. Ну, предварительно университет может выделить на эту конференцию, это так приблизительно оценивалось 60 тысяч гривен. Ограничено не количество грантов, а это сумма. То есть, если будет, например, 10 работ, которые будут очень хорошие, но их затратная часть будет, например, 2000 гривен, и будет выдано 10 рапов. Если будет, например, две или три больших, хороших исследования, которые будут гораздо лучше тех незначительных исследований, которые не будут иметь какой-то весной или актуальности, то будет выдано два вот этих больших рапа на это все будет решать жюри. Ну, а вот идея эта пришла тебе на думку, <-day> За кордонный то есть такие, как за кордоном в ситуации Вот такая форма грантовой поддержки, ну, практически в таком же виде, только без этой открытой части, mm -hmm. а, есть в Казахстане, не удивительно. Я ездил на конференцию в Алматы и очень удивился, что у них такая грантовая поддержка есть. У них есть вот наподобие как у нас был институт проблем патологии, у них есть точно такой же институт, но он направлен на научную деятельность студентов. Я вообще был очень удивлен, как у них там организована научная работа студентов. У них есть вивари с огромным количеством животных, различных кроликов, крыс, мышей. Студент может в любой момент туда прийти и записаться только предварительно. У них есть специальные хирургические столы, наркоз, есть инструментарий, работать с этими животными, делать эксперименты, оставлять их в ЮАРе. И вообще этот институт сделан для, для студенческой работы студентов. И плюс они еще выделяют гранты для этих студентов. За рубежом, если мы говорим уже про зарубеж такой, к которому мы стремимся, например, в, в Америке, такой надобности у них нет давать деньги студенту на исследование. Только если студент попадает в какую-то лабораторию, в той лаборатории уже есть все необходимое оборудование и все необходимые реактивы. Потому у них есть гранты на работу в определенной лаборатории. Вот если студент получает грант да, работать в лаборатории где-то там в Калифорнии, то ему не надо еще давать 20 тысяч долларов за того, чтобы он купил там пипетки и какие-то пробирки. Потому что это уже есть в лаборатории. Но, как известно, у нас финансирование науки, оно Ежегодно сокращается с момента независимости, поэтому у нас многих реактивов, даже элементарных в лаборатории нет. Для исполнения даже незначительной работы нужны собственные длинные субъекты. Я понял. А что до украинского доступа? Как неизвестно, ну, 99%, что ни в одном медицинском вузе такого не было. Мы будем первыми. И мне кажется, это очень правильно, что национальный киевский вуз будет законодателем вот в этом в такой франтовой поддержке. И очень надеюсь, если оно успешно пройдет в нашем университете в этом году и станет ежегодным, то другие университеты будут подключаться, я думаю, это будет только на пользу. Ну дивись, фінансування університетське, а ви розглядали можливості долучення якихось інших там фарм фірм, якихось бізнес-структур, які б теж цікавилися тим, щоб наука українська розвивалася? Звісно, стоячне научне общество веде постоянний активний поїзд спонсорів. Ну, не могу сказать, что он очень успешный, поскольку все эти фармкомпании и другие они больше ориентированы на врачей, которые будут в дальнейшем покупать или активно распространять их товар, который они выпускают. Как известно, студенты не могут распространять там таблетки и пациентов или каким-то образом помогать компании. поэтому редко какие фармкомпании заинтересованы помогать студентам. Но вот Юлия фарм приятное освещение, mm -hmm. а, Поэтому этот поиск. Постоянно ведется, но очень хорошо, что администрация университета нашла в это нелегкое время ну, достаточно незначительные для университета в целом, но значительные для студенчества э, средства. Рекаді, розкажи більше, я думаю, глядачам буде нашим цікаво про роботу студентського наукового товариства. Оскільки ти у нас перший представник, я впевнений, що в нас буде і Стас Оскінов, і ще будуть приходити люди в студію з цього товариства. Розкажи більше про вашу діяльність, може студентам, першокурсникам, як туди потрапити, і що це взагалі за така структура студентського університету? Так, студентське научне обществе має дуже длинну, можна сказати, славну історію. Про это, наверное, не хочешь не занимать эфир. Ну, можешь рассказать. Я думаю, что если, есть что сказать, то... Лучше расскажу, да, как, да, как да, поступать да. первым и так далее. А, научное общество активно координирует работу, ну, основная их функция, координирует работу научных кружков кафедр, которые на каждой нашей кафедре, у нас их там более 50, есть, есть научный кружок, который на многих активно функционирует. Следующее научное общество координирует работу кружков, также организовывает и помогает администрации в организации различных конференций, мастер-классов, которых тоже проходит у нас немало на протяжении года, более 20 больших конференций по отдельным медицинской тематике или же крупных конференций для студентов. Как попасть студенту в студенческое научное общество? Первично студенту нужно заинтересоваться наукой, понять, что ему это интересно и нужно, и пойти в научный кружок той кафедре, которая ему нравится. На кружке, научной, на, на кружке кафедры он должен заняться научной работой и опубликовать эту научную работу, иметь хотя бы одну печатную работу. И если он имеет одну печатную работу, если у него есть направление от, не направление, не правильно, рекомендация от научного руководителя, он может заполнить анкету на сайте СНОМ прийти на открытое заседание, которое проходит каждый вторник в 5 часов, но ну, аудитория меняется иногда, поскольку конечно, не мешает реакционному процессу, и подать на рассмотрение членам СНО свою научное достижение, печатные работы, а также рекомендацию научного руководителя. И после нескольких вопросов про его спектр научных интересов, он будет зачислен в члены СНО и сможет активно заниматься организаторской работой помимо научной, то есть быть секретарем секции, помогать в организации конференций или любая вот те возможности, которые есть в организации в научных симпозиумов и так далее. Поэтому я активно приглашаю всех студентов в члены СНО. Я лично стал членом СНО на втором курсе. Я занимался в депутатской кафедрой изостологии. У меня была работа посвященное изменению слизистой оболочки желудка после неселективной ваткомии. Вот. Ну и после того, как я вот опубликовал свои тезисы, стал, сразу же пошел и стал членом СНТ. Ну, СНО, друзья. А, вот. Поэтому приглашаем всех студентов, будем рады новой свежей крови. Mm -hmm. Аркадий, ты, ты рассказал свою историю, расскажи, расскажи больше про сферу твоих науковых интересов. А, ну, я за время учебы в НГУ посетил, наверное, все кружки, которые только возможно. Я посещал все заседания, поскольку мне все было интересно, начиная там, от кафедры гистологии, физиологии, патофизиологии, патоанатомии, микробиологии, заканчивая клиническими, там, педиатрией, хирургией. Вот. Из тех работ научных, которыми я занимался, я всегда старался заниматься экспериментальными работами вообще призываю студентов, которые планируют заниматься научной работой, заниматься или экспериментальной научной работой, или хотя бы делать статьи, обзоры, которые включаются в больше хотя бы 40 источников. Поскольку это действительно научная работа. Это или большой объем информации, который ты концентрируешь и даешь самое лучшее, что ты нашел, или что-то делаешь какой-то эксперимент и вносишь что-то новое, поскольку наука это процесс познания чего-то нового не начинать свой научный путь с простых каких-то поисков пятиминутных в интернете, копирования, вставляния, получения такого полуреферата. Поскольку кто-то начинает, так, скорее всего, и продолжает. Я начинал свою студенческую научную работу на кафедре гистологии под руководством профессора Мельник Натальи Алексеевны, занимался этой темой. Очень хорошо помню, как я искал этих принципов, покупал их, поскольку не имел тогда -то доступа к вивари. ну и студенты так они, что, как их кормил латиками там на свои деньги, покупал их в столовых этих крыс, оперировал их, это было да, все очень интересно. А, в вот, дальнейшем занимался на кафедре микробиологии а, и сейчас занимаюсь, исследую а, процесс пленкообразования а, бактерий, бактериями, различных инфекционных заболеваний, а, преимущественно инфекции мочеполовой системы. Также занимался на кафедре в изучал чувствительность микобактерий и туберкулеза к действию определенных токсинов. А сейчас занимаюсь на кафедре кафедры педиатрии номер и на прыжке микробиологии изучением роли пленка образования в развитии инфекционных биологических и других инфекционных заболеваний у детей. О, расскажи больше детальнее, если про эту тему самые плевковые творы. Почему она актуальна и почему самое это решение не заняться? Mm -hmm. uh, ну процесс плёнок образования это такой uh, относительно процесс, который недавно открыли. По него стало известно uh, так, широко лет только 20-30 назад. Первый раз его описали в 1980 году. Uh, и с развития этих концепций биопленок поменялось много взглядов в иммунологии, и развитии инфекционного процесса. Что такое биопленкообразование? образования? и где она имеет место быть. Стало известно, что бактерии они, им лучше находиться не в планктонной форме, или не просто прикрепленными где-то к поверхности, а синтезировать вокруг себя защитный матрикс, синтезировать такие преимущественно полисахариды, в которых они могут скрываться от действия иммунной системы антимикробных различных препаратов, ну, синтетических против антибиотиков, а также повышать свою патогенность, вирулентность и быть более устойчивыми к ограничениям в кислороде или а продуктах питания. пленка образования бактерий, бактерий, рассматривается как фактор хронизации инфекционных процессов, потому так интересно и актуально изучать этот процесс. Известно, что если бактерии образовали биопленки на поверхности, например, мочевых катетеров, каких-то эндоваскулярных приборов, то они становятся более устойчивым к антибиотикам в 10 в 100 раз. То есть нужно повышать терапевтическую дозу антибиотика в 10 в 100 раз. То есть надо пить не одну таблетку антибиотика, а 10 таблеток на утро и белки потому что в терапевтической практике невозможно. Таким образом, у нас есть некоторые заболевания, которые не поддаются консервативной антимикробной терапии. Какие шляхи и были но на данный момент такие эффективные пути только разрабатываются. Все эксперименты преимущественно инвитро используются различные такие, альтернативные формы доставления антибиотика в, в зону повторяли для например, использовали липосон, то есть такого фосфолипидного пеша, который погружается в молекулы антибиотика, и он становится более липофильным и более лучше проникает в бактериальные биопленки. Есть эксперименты по использованию наносеребра и тех ферментов, которые уменьшают процентное соотношение определенных компонентов матрикса биопленки. Например, молекул ДНК которые, в виде плазмин, которые представлены повышают резистентность бактерий к антибиотикам. Также уменьшение количества мукополисахаридов в составе матрикса биопленки. Но все эти эксперименты находятся, еще раз повторюсь, на стадии инвитро, ну, или испытываться на экспериментальных животных, потому ну, есть много возможностей исследовать дальше и изучать какие-то новые направления. Ну, mm -hmm. все сказано с тобой, очень интересно и актуальным. И у меня наступное питание. От, ближе до закінчення нашего университета ну, уже студенты визначаются своей выборной профессию а саме с узкой специализацией. Мне интересно, кем ты себя видишь? Таким узким специалистом сам. И почему таким? Ну, я так понимаю, ну, вообще есть мода на узких специалистов в нашем университете. Никто не хочет быть широким специалистом. А, хотя а, та нагрузка, которая есть на широкого специалиста, она, наверное, даже больше, чем на узкого. Поскольку ты должен быть в курсе всего. И твой... В принципе, в медицине сложных, как, как, мне кажется, сложных диагностика. Поскольку дальнейшее лечение, оно достаточно протокольное. И мало врачей в своей практике отводят от этого протокола 90% случаев следует протокол. Поэтому, если врач широкого, то есть ты семейный врач, то у вот тебя этот диагностический поиск расширен максимально. Если ты русский специалист, которому уже направили, это можно дифференцировать между тремя четырьмя заболеваниями, то это мне кажется легче. Поэтому а я планирую быть педиатром и поступать в интернатуру по специальности педиатрии. А в дальнейшем уже может действительно меня заинтересует какая-то конкретная область, возможно, или какая-то другая, и уже туда будут переквалифицироваться, получать эту узкую квалификацию. Но ведь, я не скажу, что очень стремлюсь к этой узкой специализации. Ну и, и остаюсь уверен, так сказать, педиатрии. Не, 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 ищу, ну, не хочу заниматься этим. Аркадій, ти вже такий досвідчений студент, до скільки років в університеті. От Які в тебе поради для інших студентів НМУ будуть? Щодо навчання, щодо життя, якісь вже такі житейські мудрості Аркадія Водігененка? Ну, а, мені здається, що студенту, звісно, пріоритет №1 для студента має бути навчання. І студент медичного вузу дуже сильно відрізняється від студента будь-якого іншого вузу, Чтобы хорошо учиться, в, ну не в обидном но чтобы хорошо учиться в каких-то экономических э, или других, нужно тратить намного меньше времени, чем ты тратишь в лице. И когда ты поступаешь на первый курс, я когда поступал на первый курс, э, есть вот огромная разница между тобой и всеми твоими Тебе Твои однопластники много времени, это университет, меньше контроля родителей, больше свободного времени, может у кого-то больше денег тоже есть такое. И э, люди часто идут в замок. А такого делать нельзя. Нельзя смотреть на своих одноклассников. надо понимать, что ты такой медицине и ты больше занят, чем все твои другие сверстники. Это так вот, для начала. А Во-вторых, ну, я вот сейчас бывает, прихожу там домой, часов в 8 вечера, уже уставший, а еще надо на, на завтра читать какую-то э, пару, э, какое-то определенное количество страниц. Я уже думаю, что я учился 5 лет и на каждый день я приходил с подготовленным бумажным статусом. Каждый день я читал это, то есть я не приходил не подготовленным ни на одну и, и думаю, ну уже, уже, уже пятый курс, уже надо протянуть последние года, там два, и все-таки уже точно знать, что я на каждое занятие пришел подготовленным. Поэтому уже как ни сложно, нету. Я ложусь в спать, например, там, в 12 просыпаюсь, беру, открываю книжку, все-таки читаю и прихожу на занятие подготовленным. Поскольку в медицине все взаимосвязано, мы учим человека, человек у него высокая площадь, 1,5 квадратных метров, и в нем все взаимосвязано. И если ты не учил анатомию, ты не учил гистологию, тебе сложно понять физиологию, эту функцию, которая наслаивается на структуру. Если ты не выучил физиологию, ты не можешь понять патофизиологию, не учишь патофизиологию, можешь патофизиологию, не можешь понять клинику, не можешь понять клинику, не можешь понять лечение. Это все огромный такой снежный ком, и комплексный подход изучения каждого предмета максимально хорошо дает тебе на выходе хорошее клиническое мышление того, чего мы добиваемся, возможность мыслить вот в плоскости медицины, ну и возможность быть хорошим врачом. Это, я думаю, главный приоритет студентов. Ну и, конечно, тоже не забывать про работу, поскольку что-то из жизни, там, 7 лет до школы, 2 года после пенсии, да? вот, и потому, конечно, тут задача сложная, и совмещать и учебу, и иметь время на погулять, но приоритет номер один – это учеба. і, кажется. І учогла, а це даже не так от деякі студенти тоже збиваються на якут організаторську діяльність. Я тоже, мені кажется, що ми навчилися не, не в академії управління персоналом, а вчилися в медичній службі. Тому тут тоже надо правильно ставити пріоритет. Дякуй, Аркадію, за nome треле З нами був Аркадій Водяник. Дуже, дуже цікавий студент і активний нашого університету. і ми тільки можемо залишатися йому вдячними за те, що він прийшов. І зараз ми звернемося після невеличкої перерви.